Термоусадочку одели. Все очень надежно, герметично соединение. Здесь также одели термоусадку, коротенькие вставки, чтобы изолентой не закручивать. Теперь можно взять крышечку, соответственно, вот так вот закрыть. Все. И теперь уже можно заделать все это гипсовым составом. Но после такой работы, ну разве захочется делать какие-то шлейфовые соединения в подрозетниках? Ну зачем? Надо делать так,